что на территорию забрели воры или еще какие-то преступники, поэтому схватил свой топор, который лежал в прихожей, и выбежал на улицу. Там дядя увидел странного типа в белой маске. Мужчина стоял со стороны шоссе и топором стучал по дереву. При этом чувак тупо пялился на моего родственника. С каждым ударом странных типов в белой маске становилось все больше и больше. Со временем целая армия одинаковых существ перекрыла шоссе. Дядя не на шутку испугался и сразу же побежал к нам в спальню, решил сбежать на лодке. Однако уже потом понял, что и на противоположном берегу не спастись, так как люди в белых масках начали приближаться к берегу. Поэтому, посоветовавшись с товарищем, тот решает отправиться обратно, чтобы разобраться в ситуации. Дядя приказал своему другу следить за берегом, и если тот услышит стук, сразу же валить из города. Вот так мой дядя спас нас и пропал без вести.